общем так, пробовал я плиту точить вот этим камнем. Долго и нудно я вам показывал. Вот так вот шоркаем. Вот у меня вогнутость была внутрь. Вот я вам покажу. Вот здесь, грубо говоря, вот так прогиб. Ну и что делать? Видите, вот шоркал, края выравниваются, а тут еще нифига. Ну и что? Пойдем другим путем. Вот у меня есть кувалдочка такая, вернее наковаленка. Вот она как раз больше, чем моя плита. Она идеально ровная. Брусок такой достался от тестя, квадратный. Вот на ней с помощью молоточка ложим плиту, оба, и ударяем по плите. И вот уже стало гораздо ровнее. То был прям большущий зазор, а сейчас я вам поставлю. Вот видите, почти что зазор там минимальный, даже уже почти что не просвечивается, еле-еле. Ну вот так мы выходим из положения, чтобы выровнять наши плиты на фуговальном станке. Ну вот, дорогие друзья, после 3 дней обработки, старые они были, ржавые, убитые, прогнутые, вот с помощью шлифовального круга, болгарки, кувалдочки, наковальни мы их превратили вот в рабочее состояние уже. Там, понимаете, или подающая доска уже в ноль стоит, принимающая тоже стоит в ноль. Никаких зазоров. Но это ржавчина, это слишком сильно выеденные раковины. Ну ничего страшного. Главное, плоскость я вывел. Так что обошлись без фрезерного станка, без оплаты, своими силами, сохранили деньги и приобрели опыт. Все. До скорых встреч. Завтра будем пробовать настраивать ножи. Сегодня уже поздно. Смотрите далее.